Пацаны, Артем, смотри, какой хороший костер с подвеской. Видишь, какой красивый костер, да? Мы делали его с дядей Мишей. Вот, видишь вот эту подвеску? Берешь вот такой вот камень, вот такую вот палку и такой костер где-то примерно. Кидаешь туда очень много камыша толстого, ну не толстого, а короче много камыша вот так вот. Ложишь туда, потом ложишь вот эти вот палки, ну на самом деле вот такие вот палки, которые уже сгорели. Вот такую вот палку ложишь ровную. Можно вот так вот обрезать вот тут. И сюда вот камень, тут такую палку. Находишь вот такую вот подвеску и чайник. И все. И получается красиво. Да, это очень красиво. И хорошо. У нас почти уже чайник закипел. Ну ладно, давай пока.